Ты говорила про отца, про то, что музыка касалась его усталого лица и что оно преображалось. Он брал трофейную гармонь и так играл, что разгорался под пальцами его огонь, и звук по комнате метался, звенели рюмки на столе, друзья плечом к плечу сидели и под землей, и на земле, и песни фронтовые пели. Все это было так давно, но я так четко помню это. Ты плакала, смотря в окно, а за окном стояло лето, а за окном цвели цветы, и ветерок качал их стебли, и падал свет на нашу землю с непостижимой высоты.